Лазерное шоу, певица в кубе и неоновые линии. Это все вместо привычных фанфар, красной дорожки и даже пьедестала. Это цифровой прорыв. 48 часов нон-стопа. Без сна IT-специалисты со всей страны искали среди миллионов программных комбинаций коды, которые могут сделать прорыв в цифре, и нашли. Я очень хочу, чтобы ни одно решение, и те решения, которые выиграли, и те, которые не получат призовых мест, чтобы они не пропали. Чтобы весь этот огромный труд не только 3500 людей, которые были здесь, но и всех 40 тысяч, кто стартовал в апреле с самого начала, чтобы ни одна страничка этих идей не пропала. Они вице-премьера слушают с гаджетами в руках. Если для нас цифровой прорыв — это новое приложение, сайт или программа, то для них сложная система кодов. Мы много говорили о цифровом прорыве, но когда вот мы ощутились рядом с вами, мы понимаем, какая большая мощь нашей страны. Здесь представлены все регионы. Победителей всего 20. Среди них и татарстанская команда Кулдаш. Эти ребята разработали платформу, с помощью которой госуслуги можно переводить в электронный вид без IT-разработчиков. А это экономия финансов и времени. Сотрудник органов государственной власти может указать поля, написать название, то есть без наличия навыков программирования, и этого будет достаточно для того, чтобы уже принимать заявки. Дипломы и у ребят из КФУ. Они оптимизировали дорожные работы. Объединили пользователей обычно, то есть пешеходов, водителей, компании, подрядчики и вот все вместе. Наградили в финале и сам конкурс. Казанский цифровой прорыв попал в книгу рекордов Гиннесса за самый массовый хакатон в мире. Most participants in a hackathon. Congratulations! Поздравляю! You are officially amazing! Могут назвать себя победителями и компании, которые возьмут себе разработки участников. Сейчас IT-специалисты доработают проекты и презентуют их инвесторам. Это задание жизни, это решение задач, которые в будущем, это не игровые задания, а решение реальных кейсов, решение создания реальных продуктов. У телеком-операторов получились самые интересные кейсы. А, наверное, секрет в том, что они вовсе были не телеком-кейсами, а как раз самыми IT-кейсами. И на этом цифровой прорыв не заканчивается. Принято решение, что конкурс будет ежегодным. Салават Ухмадуллин, Лилия Кашфарова, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.